Мир. Здесь мы играем вместе. Это Саша. Он может играть 24 часа в сутки. А это Соня. Она бросила все дела, чтобы распаковать что-нибудь новенькое. И сегодня мы распакуем будильник-проектор Lexi-Book «Холодное сердце». Может, ты ошиблась? Мы сегодня распакуем будильник, часы, проектор, Lexi-Book, Мстители. Саш, предлагаю не спорить, а распаковать обе игрушки. У меня написано Disney Frozen. Я думаю, вы все смотрели мультик «Холодное сердце». А у меня на коробке изображен Мститель, Капитан Америка. У меня мы видим электронное табло. Это часы-будильник. А у меня радиопроектор и будильник. У меня тоже. А у меня еще написано звуковые и световые эффекты. И у меня тоже. Но мне кажется, все-таки мои часы больше предназначены для девочек, а твои для мальчиков. Но можно и меняться. Нет, Соня, я с тобой не буду меняться. Во-первых, мне не нравится «Холодное сердце», а во-вторых, мне нравятся «Мстители». Ну ладно, как хочешь. Распаковка! Так. Капитан Америка, сейчас я тебя освобожу. Я первая. Ну, ничего страшного. Так, у меня тут инструкция и сам будильник. Так, Все, коробка больше не нужна. в коробке больше ничего нет, и она нам не нужна. Так, надо аккуратно, тут проводочек. А я и без инструкции смогу. Нет, надо с инструкцией. Что-нибудь неправильно сделаешь и все. Обратите внимание, в комплект батарейки не входят. Мои часы нежного мятного цвета. Кстати, он очень модный в этом сезоне. А наверху изображены главные героини мультфильма Анна и Эльза. А у меня вот такой Капитан Америка. И здесь у меня выходят такие часы на потолок, и будет видно ночью. И здесь простые часы будут показывать утром. А здесь можно менять все. Круто. И у меня еще здесь какие-то значки. Мне кажется, это эмблемы героев. Вот этот молоток – это молот Тора. Это щит Капитана Америки, это кулак Халка, а это Железный человек. Да, Это же все Мстители, да? да, это все Мстители. Вот видите, я даже разбираюсь. Давай уже вставим батарейки и будем разбираться. Стой. Подожди. Инструкцию надо изучить. Мы изучили инструкцию, вставили батарейки, и можно начинать испытание. Да. Так. Кстати, да, когда на фигурки нажимаешь, они издают разные звуки. Здесь еще к тому же есть радио. Поймали! Здесь внизу, рядом с циферблатом, есть кнопки, чтобы можно было выставить время и поставить будильник. Основная фишка этих часов в том, что они могут высвечивать время и погоду прямо на потолок. Но у нас светло, и я не знаю, как вам это показать. Сонь, сейчас. Так. Ну и что же ты придумал? Сейчас увидишь. Поставь свои часы и включи. Вау. Вот здесь отображается время. Ой. Здесь отображается время. Если на некоторое время включить проектор, то через несколько секунд он сам по себе погаснет. Да. Смотри. Оп, и все. Отпусти и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти и забудь, новый день укажет путь.
Ну все, на следующую распаковку мы точно не опоздаем, потому что у нас есть вот такие замечательные будильники. И разные. Есть будильник Капитан Америка, есть Холодное сердце, и даже с Миньоном есть. Мне очень понравились будильники. Отличная и очень полезная игрушка. Если и тебе понравилась игрушка и распаковка, тогда ставь лайк и подписывайся на наш канал «Детский мир». А в комментариях можно написать, какой будильник ты бы хотел. Пока! До новых распаковок!